Мне надоело, мы расстаемся. Что случилось? Ты пердишь постоянно, я не могу больше это терпеть. Тебя надо поместить в вакуум и закопать в свинцовый гроб. Потому что когда вдыхает твой пердеж, я будто в Чернобыле. Да ты преувеличиваешь. Соседи жалуются постоянно, думают, что в 3 часа ночи у нас ремонт. А это просто пердит моя девушка. Дедушка мой говорил, газы нельзя держать. Ну вот и живи со своими газами. Хорошо, я перестану пердеть. Нет уж, прощай. Если ты не будешь со мной, ты не будешь ни с кем. Что ты делаешь? Обосраться на прощание решила? Пускай вход Джиггернаут. Без тебя меня смысла жить. Дура! Дай мне отойти на безопасное место! Люди, спасайтесь! Никто не спасется.